Всем привет! Сегодня простой совет будет посвящен тому, что при посещении кофейных мероприятий всегда берите с собой ложку. О чем идет речь? Дело в том, что когда вы ходите на чемпионаты, на семинары, посвященные кофе, или на выставки, как правило, на этих выставках устраивают каппинг. Каппинг – это своеобразное мероприятие со своей культурой и правилами для дегустации кофе. Так вот, для того, чтобы это самое кофе дегустировать, вам будет необходима ложка. Как она выглядит? Значит, эта ложка, обычный столовый прибор, да, у нее есть некоторые особенности. Во-первых, она выглядит как половник. Вот если посмотрите, видите, она как маленький половник. По объему, наверное, объем около 5 грамм, это как для столовой ложки, но она намного короче. Значит, глубокая, и ей вполне удобно дегустировать кофе. Чем эта ложка примечательна? Примечательна она тем, что объем у нее фактически равен объему столовой ложки. Выглядит она как половничек маленький. И, собственно, по габаритам она достаточно небольшая. То есть, конечно, лучше иметь к ней определенный чехол. Вот в данном случае у меня ложка Тиама. Она, значит, выполнена, продается вместе с чехлом. То есть вы приходите на мероприятие, достаете ложку и уже ни о чем не думаете. Значит, какие особенности? Дело в том, что в каппинге, как правило, участвует очень много народу. На каппинге ложки, конечно же, дают. Но если это, допустим, чемпионат, я посещал несколько форматов таких, то там несколько каппингов в течение дня. Как моются эти ложки, значит, в условиях, где, соответственно, нет ни кухни, нет ни специализированного помещения, не очень понятно. Скорее всего, их просто протирают или окунают. Так вот, ложка – это как средство личной гигиены, которое все-таки лучше иметь свое. Еще можно сказать, что каждый уважающий себя профессионал ходит со своим инструментом. Так вот, инструмент каппера, именно так называют дегустатора кофе, это ложка. Поэтому берите ее с собой, ходите, дегустируйте. И в качестве завершения я вам продемонстрирую тот звук, который во время этого мероприятия происходит. Почему именно так? Потому что во время пробы кофе считается, что чем мощнее вы его вдохнете, тем больше он распылится по ротовой полости и тем больше вкусовых рецепторов вы задействуете. Поэтому до встречи на каппингах и всем пока!